Доброго дня! С вами рубрика «Вопрос-ответ». Сегодня будем говорить о шумоизоляции, нормах, правилах, а также, если вам недостаточно той шумоизоляции, которая была рассчитана при проектировании и строительстве дома, как улучшить шумоизоляцию вашей квартиры. Застройщик строит дом. При проектировании существует достаточно сложный, долгий расчет по нормам шумоизоляции. Основан он на нормах и правилах действующего законодательства. Исходя из этого ведется проектирование и в дальнейшем строительство объекта недвижимости. СНИП 2303/2003 разделяет виды шума на две категории – воздушный и ударный. Оба эти вида шума учитываются при проектировании дома. Методы установления шума изложены в межгосударственном стандарте 272/96/2012. Стоит отметить, что иногда люди говорят, в ваших квартирах совсем не сделана звукоизоляция. На чем основываются такие замечания людей? На их персональных ощущениях прежде всего. Что может быть причиной того, что звук настолько может быть сильно слышен при соблюдении всех строительных норм и правил? Простой пример. Соседи сбоку, снизу или сверху произвели перепланировку квартиры. Убрали межстенные перегородки, перепланировали свою квартиру. Соответственно, уровень шумов как ударных, так и воздушных уже изменится. И то, что вы будете слышать в своей квартире, будет значительно ярче. Не секрет, что перепланировкой занимаются все люди, поэтому, перепланируя свою квартиру, человек должен прежде всего понимать, что он должен предусмотреть у себя дома дополнительные меры по шумоизоляции, поскольку он убирает одну или несколько стен дома. При этом мы помним с вами, что демонтировать можно только межкомнатные перегородки, ни в коем случае не несущие конструкции. При этом, при всем, если жители, которые заселяются в многоквартирные дома, хотят жить в идеально тихих условиях, что само по себе, наверное, не в полной мере верно, потому что в доме должно пахнуть домом, должны быть свои какие-то шумы, пускай не очень яркие, но звук в квартире должен быть. Помните, думая о шумоизоляции, что вы сейчас ремонтируете свою квартиру, а не студию звукозаписи. Более подробно о том, как дополнительно для себя, без больших затрат, улучшить шумоизоляционные свойства вашей квартиры. Начнем с пола. Самый простой способ, и это относится к тем квартирам, кто купил ее без отделки предчистовой, и, например, в вашей квартире нет стяжки, вы понимаете, что стяжку вам нужно будет делать самостоятельно, предусмотреть шумоизоляционные материалы, это различные мастики на этапе стяжки пола. В том случае, если стяжка в вашей квартире уже есть, что делать? Предусмотреть шумоизоляционные материалы на этапе укладки чистового пола, например, ламинат. Под ламинат можно положить специальный слой звукоизолирующих материалов и значительно улучшить звукоизоляционные свойства. Но улучшая звукоизоляцию пола, вы понимаете, что сейчас вы работаете на звукоизоляцию ваших соседей снизу, то есть это им будет хуже слышно, как ваши дети топают и бегают. Если вам мешают соседи сверху, обычный натяжной потолок не решит вашу проблему. При этом существуют натяжные потолки из специальных шумоизоляционных материалов. В этом случае при монтаже натяжного потолка имеет смысл проконсультироваться с специалистом. Можно смонтировать подвесной потолок, при этом между плитой перекрытия и финишной отделкой вашего потолка можно предусмотреть дополнительный слой шумоизоляции. При этом стоит учесть, что вы значительно снизите расстояние от пола до потолка, и визуально потолок будет казаться ниже. Это не всегда эстетично. Последний и, пожалуй, самый доступный способ, который можно предусмотреть в качестве дополнительной шумоизоляции, это гипсокартоновый потолок на металлокаркасе. При этом также стоит учитывать, что сам потолок ваш в чистовой отделке станет немного ниже. В среднем это 4-5 сантиметров. Как
предусмотреть шумоизоляцию стен. Сейчас мы говорим о ваших соседях, например, справа и слева. Первый и относительно недорогой и достаточно эффективный способ – это монтаж гипсокартоновых коробок. При этом стоит учитывать его недостаток. Гипсокартон в значительной мере поглощает влагу в помещении, то есть у вас дома будет достаточно сухо и возникнет необходимость дополнительно увлажнять воздух. Особенно это важно для тех семей, у кого есть маленькие дети. Дома должно быть влажно и немножко прохладно. Следующий способ – заливка стен монтажной пеной. Здесь стоит отметить, что звукоизоляция вашей квартиры будет абсолютной. Вы будете чувствовать себя примерно так же, как в студии звукозаписи. Но применяя этот способ, подумайте, стоит ли это делать и нужно ли это вам. Помните, что вы живете дома. К обустройству студии звукозаписи существуют совершенно другие требования, и они вполне обоснованы. Следующий способ. Специальные декоративные панели, которые будут поглощать шум. Они достаточно просты в монтаже, но при этом стоит учесть, насколько эти панели будут сочетаться с вашим интерьером. То есть их можно применить, но выборочно, далеко не везде. Красиво будет сочетаться в интерьере и отлично поглощать шум пробковые панели. Сейчас очень большой выбор, они достаточно доступны по цене. При этом даже применение выборочно в определенных местах интерьера уже будет иметь шумопоглощающий эффект. Стоит отметить, что при проектировании и строительстве дома те плиты перекрытия, которые есть в ваших домах, проходят на этапе строительства экспертизу на свои шумоизоляционные свойства. Поэтому я повторюсь, что в тот момент, когда у вас возникают субъективные ощущения того, что по тем или иным причинам вам громко, это можно относить только к вашим субъективным качествам. Мы при строительстве домов проходим многоэтапный процесс проверки. Нас контролируют собственные службы технического надзора, а также государственные службы, которые контролируют строительство многоквартирного дома на всех его этапах. На сегодня все. Если у вас остались вопросы, задайте их под этим видео. Всего хорошего, до свидания.